Товарищи офицеры, мичманы, старшины и матросы, дорогие ветераны, поздравляю вас с Днем военно-морского флота. Поздравляю всех, кто стоит на страже морских рубежей отчизны и несет вахту в дальних походах, кто обеспечивает боеготовность кораблей и частей, кто трудится в судостроительной отрасли. Это один из самых любимых народных праздников. Везде уважают и почитают родной военно-морской флот, его колоссальные заслуги перед Отечеством и по праву считают гордостью России. Созданный Петром I, он победно прославил себя в первых же сражениях, в том числе и здесь, на Балтике. С тех пор крепла сила и слава российского флота. А наше Отечество, благодаря мужеству моряков, таланту кораблестроителей, дерзости знаменитых первооткрывателей, первопроходцев и флотоводцев, утверждалось как великая морская держава. Для нас этот статус – огромная ответственность перед историей, перед нашими предками, которые создавали морскую славу России, и, конечно, перед будущими поколениями, которым мы должны передать современный и сильный военно-морской флот. В последние годы сделано немало. Вступают в строй новые боевые корабли и суда обеспечения. Сходят со стапелей подводные лодки стратегического назначения. Обновляются морская авиация, береговые войска, а также ключевые базы флота. Военно-морской флот успешно обеспечивает обороноспособность страны, защищает ее национальные интересы, в том числе Балтийский флот, который достойно выполняет задачи не только на родной Балтике, но и в других районах Мирового океана. С честью демонстрирует наш флаг. Уверен, все, кто служит на флоте, безгранично преданы долгу и Отечеству. Чувство патриотизма для военных моряков священно. Оно передается из поколения в поколение, как высшая нравственная ценность. Четкие моральные устои, особая флотская культура, строгая дисциплина, современные знания помогают с честью нести нелегкую морскую службу, приумножать ратные традиции своих предшественников, достойно выполнять ответственные государственные задачи. Еще раз поздравляю с праздником всех, кто связал свою судьбу, свою жизнь с военно-морским флотом России. Всех ветеранов, всех, кто сейчас на рейде или в походах, и всех, кто ждет вас на родном берегу. С праздником! Слава военно-морскому флоту России!